Было дело. Решили мы посидеть у друга на деревянной палубе. И так как посиделки затянулись, мы решили развести костер. И, недолго думая, тоже из подручных средств сообразили такую вещь. Банка от краски, диск от Жигулей. И чтобы большие дрова не проваливались, любой вкладыш. И банку еще и прикрепили к такому поддону. То есть получилось жестко, и получилось, что она не болтается. Ну, можно было сделать красивее, но мы спешили. Это поддувало. Это поддувало. Можно взять кругорез, например, прорезать кругорезом дырки. Вот. В чем фишка? Вода. Диск. И кладем дрова, зажигаем. Ночью сидеть вообще шикарно. Если получится, снимем ночью. И самое главное, это безопасно, устойчиво. И угли, когда прогорают, они просто падают в воду. То есть можно практически не следить за огнем. Вот такое изобретение. Рекомендую. Всем пока.